Я тогда туда приехал не обстрелян. И там я увидел, там, как по тебе стреляются всего вида оружия, с гранатометов, с АГСов, с пулеметов, с минометов, и грады были. И ну, самое страшное, это, наверное, танки были. Там действительно такая проблема. И как бы и ты туда приезжаешь, заехали. Самое страшное тоже было туда приехать, на технике. Потому что дорога полностью простреливается. То есть там ребята в полном окружении. И там два здания под нашим контролем. Тогда, когда я еще приехал в новом терминале, первый этаж был наш, второй наш, а на третьем сепаратисты были. И да, мы приехали, мы как узнали, конечно, я тоже так в шоке был. Вообще был от обстановки полностью в шоке. Когда еще узнал, что сверху там враг, то есть в подвалах тоже враг, и вокруг все это, ну, они полностью у них позиции, окружают здание, все простреливается снайперами, конечно, ну и вот тут дальше уже, конечно, работали, у нас были у каждого свои позиции, и все, так сказать, держали оборону. Чтобы не сойти с ума там, вот был хороший совет, Мы парнишку меняли, он говорит, ребят, вы не сидите просто как бы вот а вы же живите этим. То есть пусть у вас будет быт, там, сходите, сделайте чай, там, прошли, там, что-то узнали, там, где-то патроны, там, подняли. То есть этим надо жить, потому что в другом случае, когда ты будешь просто сидеть и себе, там, вот эти мысли накручивать, страх, когда тебя полностью возьмет, ну, то есть это добром не закончится. Ну, и вот так постарались к этому нормально влиться в эту атмосферу. Просто держали позиции, выполняли задачи, поддерживали друг друга. Ну, это вот как-то так. Но это, конечно, не передать. Насколько вот та атмосфера, насколько это такое, эти руины, оно все простреливается, абсолютно все. Ты когда по тебе бьют танковые снаряды, ты просто прижимаешься к полу, нету даже укрытия. Там вокруг гипсокартон. И единственное, мы были получается в мытном видео. И там эти конвейеры, где на которых передвигали, передвигаются сумки. Это конвейер, он, ну, размерами по пояс, и там металлическая такая конструкция, и вот под ней можно, ну, прятаться. Это единственное, что тебя спасает. Вот эти три миллиметра металла с одной и с другой стороны. Вдоль него ну, мы лежим, то есть спим, несем службу, отдыхаем. Это все вот на, на вот этом вот промежутке. Потому что там ну, вот насколько было такое, что резко взрыв, резко осколки, то есть постоянно надо быть в тонусе, быть внимательным. Ну, и понимать, что, допустим, тут не только как бы твоя жизнь, а от тебя еще зависит жизнь твоих товарищей. То же самое, как моя жизнь зависит тоже и от них. То есть там вот как все как единое целое, и понятно, что всем плохо, всем страшно, но... Задачу надо выполнять. Я тогда, я еще не, не думал вообще, что я могу попасть в аэропорт. Мы тогда тоже за парней переживали, там были десантники, новости смотрели. Я тогда услышал первое слово «киборги». Потом уже, когда я был сам там, я понял, что когда за 9 дней ты настолько живешь на адреналине, организм... Там я обитался, наверное, раз в сутки на самом деле. И нисколько там не то, что там может, там, потому что часто обстрелы, все, оно просто настолько на адреналине, что оно и не хочется так. Раз поел, попил чай, там побольше сахара, чтобы было энергии, и там все на адреналине, постоянно на износ, там постоянно бомбят с разного вида оружия. И, ну, психологически это тоже, когда так осколки постоянно над головой пролетают, и организм просто настолько на износе. Ну, я лично похудел на 6 килограмм за эти 9 дней. То есть, и потом сон, там, сна, так практически его толком нет. Там стоишь свою смену, хочешь поспать, тут начинают, короче, начинаются какие-то бои ночью. Ты просыпаешься, ты стоишь опять на посту, то есть сна как-то какого -то толком нету. И ты понимаешь, что насколько твой организм за эти 9 дней на таком на износе, и ты при этом всем ты нормально соображаешь, ты воюешь, ты где-то перетаскиваешь там еще какие-то ящики там с, со снарядами там и тому прочее. То есть потом я уже понял, почему киборги и почему меня так привязалась. А мама не знала, да, она думала, что я в Житомире все время. Я сказал, что нас мобилизировали, что мы там сидим в счастье, там, когда ехал в аэропорт, сказал, что еду на полигон, ответить не могу, то есть буду без телефона, все нормально. А потом буквально за три дня вот до отпуска, тоже чудом так попали в отпуск, она узнала по фотографии, там, Сергей Лойко приезжал, корреспондент, сделал фотографию, она увидела фотографию, где я в аэропорту, я все разбомблен, она, конечно, была в шоке. Ну, слава богу, тут через три дня нам резко дают отпуск. Мы приезжаем, то есть я приехал, все, с большим букетом. Мама, я живой, я целый, я на месте. Мне вообще тяжело поверить, что я сейчас нахожусь да, в Черкасах, что я как бы сейчас свободен. Я только я вчера приехал, я еще не пришел в себя после этого, потому что сказать, ну понятно, что в любом случае ты прислушиваешься. Ну, это уже привычка, да, там идешь, там, когда где-то какой-то шорох, там уже <laughs> ты оборачиваешься, потому что к этому настолько привыкаешь за три месяца, там постоянно быть на чеку. Ну так, чтобы лично у меня, чтобы так, конечно, катастрофически такого нет. Именно что касается тишины. Там, конечно, да. Там это было очень так страшно, когда наступает темнота. В терминале, именно внутри, там ничего не видно. Я помню свою первую, так сказать, первую ночь. Мы приехали, у нас была смена, еще было светло. Относительно я ложусь спать, закрываю глаза. Тут начинается обстрел. Я просыпаюсь от взрывов э, вогов, которые рядом были. Я открываю глаза, и я понимаю, что я ничего не вижу. Что их закрыл, что их открыл, ты просто ничего не видишь. Тут обстрел, и ты не... Не знаю, что вообще делать. Я нащупал автомат, автомат под себя, ползу к посту, потому что пули там над головой. И вот это вот от вспышек, взрывов, ты уже что-то там видел, там вот эти секунды бликов ты там себе уже так просматриваешь. То есть, а когда дежуришь, ты в этой темноте сидишь, и ты наблюдаешь там, потому что были случаи, они постоянно прорываются, постоянно разведывают территорию. Тогда у нас еще была ситуация, когда они еще наверху были. То есть это еще тяжелее, потому что когда понимаешь, что сверху тебя там через этаж сидят эти товарищи, потом они начали спустя пять дней кидать гранаты просто сверху. У нас просто не было приказа на зачистку, а уже Вася как раз нас поменял. Они приехали, то есть мы поехали на Славянск, и уже при них там дали приказ, они уже зачистили этот третий этаж. То есть, ну, тоже это, конечно, как там Сергей Лойко правильно говорил, то есть, когда ты там находишься, то такое ощущение, что это снимает какой-то фильм, что сейчас реально выйдет, скажет «стоп, снято». Потому что кажется, что это нереально, это не может происходить тут, в Украине, где буквально год назад было все мирно, спокойно, где ты мог приехать в Донецк, там к друзьям тебя встретят, отдохнешь, все все дружные, и тут это все происходит сейчас.